Скорую, да вызвали хоть нет? С той стороны лей! Блять, ни одного глушителя нет. Что там рот, блядь, а? А мне тоже лей, с той стороны! О, давай ближе! Скорую-то хоть вызвали нет? Да там живой еще! Нет! Что-то буксировать не выдергивай! А да, подлейте, он не плохо! Плохо! Блять, ни один глушитель не работает, блядь, ебаный в рот, блядь. Вот я говорю! Кружельку, да, кружельку! Блядь, мы его не ставим все равно туда, блядь. Че? Открывай, с той стороны лей! С той стороны! Просто дерни! Давай! Давай быстрее пойдем! Давай сюда, машину! Машину подгоняй! Давай, друг! Лево! Блять, кабина загорелась, все, блядь. А ни один отключитель не работает. Сколько дергали, блядь? Секунду выдерни. Все. Стой, вызвал, хоть нет? Блядь, здесь же пожарки в колхозе есть, блядь, ебаный в рот, блядь. Пиздец, блядь.